Всем привет! Че, любишь кататься? Люби саночки возить? Тадань! Вчера ночью появилась проблемка. Вот уже все на столе, все разобрано, как раз отдефектовал. Плоскости еще походят по проблемам. Рассухарился клапан впускной. Подтраивал уже, разобрал, подефектовал. Помимо сухарей надо будет клапан поменять, уже остренький. В общем, что, пробег 1500. Ну, в принципе, ничего, походит еще, все живо. Можно купить косую башку, чуть-чуть увеличить лошадей. Ну, пока и этого хватает.